нас занятие, связанное с международной деятельностью школы наследия, но это произошло исключительно благодаря тому, что модератор сегодняшнего занятия Марина Александровна Хрусталева, искусствовед и культуролог. Наверное, многие ее знают, и представлять ее не нужно в этом зале. Вы читали ее статьи, которые вывешены были на сайтах. Она в рамках Московского урбанистического форума, который вот только-только закончил свою работу, проводила специальную сессию по сохранению наследия. И сегодня один из героев, который будет рассказывать вам о очень удивительном городе Соединенных Штатов, это Лос-Анджелес. Я один раз была в Лос-Анджелесе. Это, конечно, совершенно другая территория, не похожа ни на какой другой город, мне кажется, из городов Америки. Город, который не имеет ярко выраженной моноцентрической структуры. Это система поселений, которые раскинулись в райской совершенно растительной природе, очень живописной. И, наверное, вот это ощущение райской природы, куда вы погружаетесь, все цветет и благоухает, и бриз с океана дало возможность, не знаю деталей, назвать этот город Лос-Анджелес. То есть это испанский язык, это ангелы в основе названия этого города. И удивительное явление, я сейчас закончу, то, что охрана наследия этого города – молодая организация. То есть ей не очень много лет, и на сцене как раз глава охраны наследия Лос-Анджелеса, которая родилась из гражданского, в общем-то, правозащитного движения по сохранению культуры, истории этого места. Добрый день, коллеги. Я очень рада вновь быть на этой сцене. Я с огромным удовольствием представляю Кена Бернстайна, главу отдела охраны культурного наследия Департамента градостроительства города Лос-Анджелеса. Наталья Олеговна верно отметила, что Кен многие годы сотрудничал с некоммерческой организацией LA Conservancy, которая может считаться аналогом Архнадзора, только она гораздо больше, несколько десятков тысяч членов. И все, надо сказать, платят членские взносы. Так что у этой организации много возможностей, но и много проблем, с которыми ей приходится бороться. И чтобы не тратить время, мы начнем лекцию. Лекция пойдет в последовательном переводе, поэтому она займет, может быть, немножко дольше, чем наши обычные встречи. Но я надеюсь, что останется время и для вопросов. So, welcome, Ken. Добрый день. That will be the end of my Russian this Это afternoon. последнее, что я скажу сегодня по-русски. I will switch to English. And it is a great pleasure to be with all of you this afternoon, and I am so pleased to see such a large group come out on a summer Sunday to talk about heritage conservation and historic preservation. Для меня огромное удовольствие вас приветствовать сегодня, и я очень приятно удивлен тем, как много людей пришло в воскресный вечер послушать об охране наследия в Лос-Анджелесе. I've called my lecture this afternoon Learning from Los Angeles. It's a little nod to a famous work by an American architect, Robert Venturi, wrote about learning from Las Vegas. Я назвал сегодня свою лекцию «Уроки Лос-Анджелеса». Это такая косвенная цитата к известной книге американского архитектора и теоретика Роберта Вентури. Его книга называлась «Уроки Лас-Вегаса». But Los Angeles is, like Moscow, another megacity with very significant challenges in cultural heritage preservation. Лос-Анджелес, как и Москва, это один из крупнейших мегаполисов мира, и, как и Москва, он сталкивается с очень серьезными вызовами с точки зрения охраны наследия. And on the screen here, actually, I did call this Preserving Los Angeles. I think it was publicized separately as Learning from Los Angeles. But here we have just one example of Los Angeles' cultural heritage, are remarkable movie palaces in Los Angeles, this being the Los Angeles Theater on Los Angeles' Broadway. И вот на этой заглавной фотографии один из очень ярких примеров культурного наследия Лос-Анджелеса, один из знаменитых кинотеатров Лос-Анджелеса. Это не церковь, это не дворец, это кинотеатр одноименный Лос-Анджелес на Бродвее в даунтауне города. And this is the facade of the Los Angeles Theater, and wanted to begin by talking about the misconceptions that many people have about Los Angeles. As was said in the introduction, Los Angeles is not a traditional city like many European cities or many American cities because it is so multi-centered. Вот фасад этого кинотеатра, и начиная лекцию, Кен хотел бы рассказать о тех
о том недопонимании, неверном восприятии Лос-Анджелеса, особенно в связи с культурным наследием, поскольку Лос-Анджелес действительно отличается от европейских городов, поскольку это город полицентричный. And for some of you, when you think about Los Angeles, perhaps historic preservation, cultural heritage is not the first thing that comes to mind. Maybe it's Mickey Mouse or Walt Disney, palm trees, beaches, sunshine, but not necessarily architecture or cultural heritage. И если говорить о стереотипах, когда вы думаете о Лос-Анджелесе, скорее всего, вам придет в голову Микки Маус или Дисней, или пальмы, или пляжи, но вряд ли вы будете думать об архитектуре и о каком-то историческом наследии. And Los Angeles also has been a city historically that didn't look back. It preferred to look forward. It was a city that was open to experimentation, whose architects, many of whom came from Europe, were always at the cutting edge of avant-garde movements and new architectural styles, not a city that tended to look inward or look at its past. И на протяжении своей истории Лос-Анджелес больше смотрел вперед, чем назад, и больше беспокоился о будущем, чем о прошлом. Многие архитекторы, которые работали в Лос-Анджелесе, приехали из Европы, но тем не менее они не были традиционалистами, они были на переднем краю архитектурных поисков своего времени и пытались привнести что-то новое, а не сохранить то, что уже было. We're also a city that has always been fast growing with new development, continually putting pressure on many of our historic buildings, development continually threatening many of our historic structures, like you see in cities like Moscow and many other cities, that tension between the need to accommodate new growth and the need to preserve our heritage. И на протяжении всей своей истории Лос-Анджелес был очень быстро растущим городом. Он непрерывно развивался и увеличивался в размерах. И поэтому, как и в Москве, всегда существовало напряжение между необходимостью развиваться и необходимостью сохранять. И новый девелопмент постоянно был и является угрозой для исторического наследия. But I hope within the next hour or so, I will be able to explode the myth for you that Los Angeles is a city with no heritage or that doesn't care about its history, give you a little visual taste of what Los Angeles and its architectural heritage is all about, and then also give you some tools that might be transferable to Moscow and to other cities, and particularly our recent efforts to conduct a citywide survey of all of Los Angeles's historic resources. Я надеюсь, что на протяжении ближайшего часа мне удастся в какой-то степени развеять этот миф о Лос-Анджелесе как о городе без наследия или городе, который не заботится о своем наследии. Удастся дать вам почувствовать вкус этого города и понять, из каких исторических слоев он состоит, и рассказать о некоторых инструментах, которые в Лос-Анджелесе используются для сохранения наследия. Некоторые из них могут быть применимы в России тоже. So as was mentioned in the introduction, my office, the Office of Historic Resources, is fairly young as a dedicated city office for historic preservation. But in fact, Los Angeles, although it has an image of being a city that doesn't care about preservation, has actually been a historic preservation pioneer within the US. So how young is your office? Our office began in 2006, but формально отдел охраны культурного наследия действительно очень молод, он был создан всего лишь в 2006 году. Тем не менее, усилия по охране культурного наследия предпринимались в Лос-Анджелесе довольно давно, и во многом Лос-Анджелес был впереди Соединенных Штатов Америки и опережал другие города и другие штаты. So Los Angeles's first local landmarks law, our cultural heritage ordinance, was approved in 1962, and that was 3 years before New York in 1965, and 4 years before our national law, the National Register of Historic Places and National Historic Preservation Act, many years before Chicago and many other cities on the East Coast that are more traditional, almost European-style, mono-centered cities. Los Angeles came first. В 1962 году город Лос-Анджелес принял местный городской закон об охране культурного наследия. И это было на 3 года раньше, чем подобный закон был принят в Нью-Йорке, на 6 лет раньше, чем такой закон появился в Чикаго, и удивительным образом раньше даже, чем появился национальный реестр исторических мест, как он называется, и соответствующее федеральное законодательство на эту тему.
So before I get into the historic resources survey we've conducted, I wanted to give you a little sense of how historic preservation is structured in Los Angeles. As was mentioned, our Office of Historic Resources opened in 2006, and it is very much a legacy of partnership with community-based organizations and nonprofits, including the Los Angeles Conservancy, which has already been mentioned. Итак, отдел культурного наследия в городе открылся в 2006 году, но ему предшествовала огромная работа и огромные усилия общественных и некоммерческих организаций, и эта работа во многом повлияла на то, что мэрия приняла решение открыть специальный департамент. But building on that initial law in 1962, the city did not have a strong program to manage its cultural heritage, and it really was this connection to the start of a citywide survey that was the spark to create a new citywide office. And the decision was made to put that new office in the city's planning department rather than within a cultural agency or a freestanding cultural agency. And the reason for that was to really tie decisions about cultural heritage to land use and development, which is where those decisions really get made. Итак, в 1962 году был принят закон, но тем не менее не было каких-то серьезных процедур и серьезной практики по применению этого закона. И определенные шаги в этом направлении были сделаны уже в начале 2000-х годов, когда было принято решение провести комплексное историко-культурное исследование всего города. И это комплексное историко-культурное исследование, в свою очередь, повлекло за собой создание специального подразделения внутри мэрии. Очень важно с точки зрения Кена, что это подразделение было создано не внутри Департамента культуры или не как отдельная структурная единица, оно было создано внутри градостроительного департамента. И это важно, потому что таким образом у градозащитников появилась возможность влиять на решения градостроительного департамента и обсуждать внутри департамента все принимаемые решения. I will comment on that later. It's interesting. Okay. So our Office of Historic Resources serves as the professional staff to the city's Cultural Heritage Commission, which is a 5-member commission that is appointed by our mayor and has responsibility for designating our local landmarks, what we call city historic cultural monuments. Значит, отдел охраны культурного наследия состоит из сотрудников, которые находятся на государственной службе, но они, в свою очередь, готовят материалы и помогают работе комиссии по вопросам культурного наследия, которая состоит из 5 членов этой комиссии, назначаемых непосредственно мэром. И это не сотрудники, это эксперты, которые на независимой некоммерческой основе служат в этой комиссии на протяжении какого-то срока. And the commission also reviews proposed work and does design review on any type of work that affects our existing more than 1,100 historic cultural monuments. The commission also forwards the nominations for new monuments on to the city council in our city, which has the final vote on designation. And it meets twice a month, right? It meets twice a month, correct. Значит, члены комиссии собираются 2 раза в месяц, и через эту комиссию проходят все заявки о постановке объектов на охрану, то есть любые заявки проходят через рассмотрение этой комиссии публичное. И также все проекты девелоперские, связанные с какими бы то ни было изменениями по отношению к объектам культурного наследия, тоже проходят открытое публичное рассмотрение на этой комиссии. So our office is the professional staff for this commission as well as the city council. Preservation can get political and controversial at times, and I'm happy to discuss some of that when we have the question and answer period. Таким образом, члены отдела профессионально обслуживают работу этой комиссии, и решения, принимаемые комиссией, дальше поступают уже на рассмотрение городского совета. Безусловно, все, что связано с наследием, нередко вызывает политические споры и становится предметом каких-то внутренних противоречий. Я с удовольствием расскажу об этом подробнее во время вопросов. So here are some examples just to show you the diversity of the range of what is designated in Los Angeles as historic cultural monuments.
Значит, вот этот термин historical-cultural monuments — историко-культурные памятники, то есть по нашему объекту культурного наследия местного значения. Вот это несколько примеров того, что может считаться такими объектами. Of course, the Hollywood sign, very famous Например, to most of знаменитый you. знак Голливуд. The Los Angeles International Airport theme building, very cutting-edge modernist building from the 1960s. Модернистская надстройка на Лос-Анджелесском аэропорте 60-х годов. Great examples of Art Deco, such as our Eastern Columbia building in Великолепные downtown Los примеры Angeles. стиля арт-деко 20-х годов, как вот это здание Eastern, офисное здание. I've shown you the Los Angeles Theater. Кинотеатры. One of our oldest churches in the city, at the heart of La Placita Church, at the birthplace of our city. Вот эта церковь, одна из старейших в городе, находящаяся в самом сердце города. The Venice Canals, a community that was modeled after Venice, Italy, that has its own canal system. Район Венес в Лос-Анджелесе, построенный девелопером по образцу итальянской Венеции и стоящий на каналах. More Art Deco, the Bullocks-Wilshire department store building, which has now been reused as a law school. Знаменитое здание Bullocks-Wilshire — это был универмаг, который позже был переделан в юридическую академию. Downtown hotels, such as our Biltmore Hotel on the upper right. Отели в центре города, такие как отель Билтмор начала 20 века. And Victorian-era architecture, such as this example in the Angelino Heights community of Los Angeles. И архитектура викторианской эпохи, то есть это 1870-е и 80-е годы, как ни странно, в Лос-Анджелесе огромное количество таких деревянных, прекрасно сохранившихся особняков. Our central library. Центральная библиотека. And then here's an example on the right, a building that looks very modest and not architecturally significant. А справа пример здания, которое выглядит очень скромно, и кажется, что нет никакой архитектурной привлекательности в нем. But we call our landmarks in Los Angeles historic-cultural monuments, meaning that our designation program is not only about architecture, it's also about history and culture. И мы не случайно называем объекты культурного наследия историко-культурные памятники. Мы подчеркиваем, что их ценность не только в архитектурных достоинствах, но и в тех исторических реминисценциях, которые они несут. This bar in a community of Los Angeles called Silver Lake was the site of a police action in 1967 that triggered the first activism of gays and lesbians in Los Angeles to assert their political rights. Это бар в районе, который называется Silver Lake. Этот бар был местом знаменитого столкновения с полицией, которое повлекло за собой пересмотр прав меньшинств в Лос-Анджелесе и в Калифорнии в целом, и поэтому с точки зрения истории города и штата это важное историческое место. This was 3 years before a similar, more famous action took place in New York at a bar called Stonewall. Это случилось за 3 года до аналогичного события в Нью-Йорке в баре, который называется Stonewall. But Los Angeles' action really was the leading, was the first example nationally of LGBT civil rights, and this building is designated not for its architecture, but for its association with that important political activity. И получается, что Лос-Анджелес был впереди всей страны с точки зрения признания прав лиц с нетрадиционной ориентацией, и поэтому он сохраняется именно как исторический памятник. Okay, so in addition to designation of individual sites as historic cultural monuments, we also have designation of historic districts in Los Angeles, collections of buildings or places that can be designated as historic. Помимо охраны отдельных памятников, Лос-Анджелес признает ценность так называемых охранных зон или охранных районов, охраняемых районов, которые представляют собой собрание зданий одного периода или одного стиля. And in Los Angeles, we unfortunately have a bureaucratic-sounding acronym for this program called HPOZ, Historic Preservation Overlay Zone. Кен говорит, что, к сожалению, очень анахронично звучит вот эта аббревиатура HPOZ, то есть исторические охранные оверлей, как бы такие объединяющие зоны. And the HPOZs are neighborhoods, and most of our HPOZs are neighborhoods of homes, of residences, either single-family residence, in some cases multi-family residences. И, как правило, это районы, включающие в себя
коллекцию жилых зданий. Как правило, это жилые дома на одну семью, но иногда бывает, что это многоквартирные жилые дома, но тоже, как правило, низкоэтажные. Our office conducts design review for all work that's proposed, any significant proposed changes within an HPOZ that affects the exterior of those properties. And we are assisted in this by a 5-member volunteer board of community members that also includes one architect. Значит, если какой-либо человек, который живет в любом из этих домов, входящих в охраняемую зону, хочет сделать любую работу в своем доме, любой ремонт, любую перепланировку, которая отражается на внешнем виде этого дома, он должен тоже обратиться в отдел охраны культурного наследия, и отдел культурного наследия рассматривает и утверждает все эти работы. Ничего не может быть сделано без такого согласования. И в этой работе отделу культурного наследия помогают комиссии, привязанные к конкретному району. То есть это 5 человек, один из которых обязательно должен быть профессиональным архитектором, живущие в этом районе, знающие его не со стороны, а изнутри. И эти комиссии тоже существуют на волонтерских началах, на выборных основаниях, меняются каждый год или 2 и бесплатно собираются для того, чтобы рассмотреть заявки своих соседей. You added a little there. Okay. The HPOZ program in Los Angeles has been growing very rapidly. It has become very popular among many of our neighborhoods who've seen that it has successfully preserved the architectural character of their neighborhoods. We now have, it's hard to see this map, but there are 35 HPOZs, 35 historic districts in every corner of the city, and they are tremendously diverse. When did it start? HPOZ started in 1979. We only had 9 HPOZs in 1998 in the first 20 years, and we've grown from 9 to 35 in the last 17-18 years. Значит, программа выявления таких охраняемых зон началась в 1979 году. К 1998 году, 20 лет спустя, было всего 9 охраняемых зон, но они начали набирать популярность, и сейчас уже 35 таких районов в Лос-Анджелесе. И это вызвано тем, что жители видят, как развиваются другие исторически охраняемые районы. Они видят, что такой статус помогает сохранять подлинность и гармонию во внешнем облике таких районов в целом. И многие жители, которые не хотят, чтобы их новые соседи снесли какой-то исторический дом и построили что-то новое, объединяются в такие районы и подают заявки, чтобы получить такой статус. In addition to our historic designation programs, we feel it's very important to the success of historic preservation to have meaningful incentives for private property owners who wish to rehabilitate or reinvest in their buildings. И город считает, что для того, чтобы сохранялись отдельные здания, очень важно иметь систему стимулов или льгот для собственников, которые хотят инвестировать свое время, силы и средства в ремонт или реставрацию исторических зданий, поэтому есть вот целый набор инструментов такого рода. One of those incentives that is most important to our program is something called the Mills Act, which is a state of California law that gets carried out by city governments like the city of Los Angeles. Один из таких инструментов называется Mills Act. Mills — это фамилия человека, который придумал этот документ. Этот документ стал законом штата Калифорния, и города внутри штата Калифорния могут принимать или не, брать на вооружение, скажем так, и пользоваться этим Mills Act для того, чтобы давать определенные льготы. The Mills Act provides a tax reduction for owners on the property taxes that they pay. It varies significantly based on a number of factors, but it can be a very significant reduction in their property taxes. And the deal with the owner is that they are reinvesting their tax savings in the appropriate rehabilitation and upkeep of their buildings. Суть программы заключается в том, что собственники исторического здания, которые представляют в мэрию документы о том, какие именно реставрационные работы хотят провести на протяжении ближайших 10 лет, они получают как бы скидку на свой налог на имущество. И предполагается, что вот те от 20 до 80%
которые они сэкономят на налоге на имущество, эти средства они могут инвестировать в реставрацию. Our office reviews the work that's proposed on those properties. The majority of the 800 or so properties in our Mills Act program are homes, but many of them are larger commercial structures as well. And we review the work to make certain that it meets accepted historic preservation standards. Наш отдел культурного наследия рассматривает такие заявки, и сегодня уже по этому Mills Act проходит больше 800 зданий в Лос-Анджелесе. Большая часть из них — это частные дома, но есть и более крупные коммерческие здания. И в зависимости от тех реставрационных работ, которые предложены, варьируется и сумма вот этого снижения налогового бремени, и, соответственно, отдел культурного наследия следит за качеством проводимых работ. Another important incentive that we've offered and that I spoke about at the Moscow Urban Forum session is what we call the Adaptive Reuse Ordinance, which was adopted in 1999 as a way of creating an incentive to reuse downtown commercial buildings that had sat vacant for, in many cases, 20 or 30 years in Los Angeles. Еще один инструмент называется закон о приспособлении. Этот закон был принят в 1999 году специально для коммерческих зданий в центре города, в даунтауне. По ряду причин эти бывшие банки, отели, крупные коммерческие здания, построенные на рубеже 19-20 веков, стояли пустыми по 20-30 лет. Даунтаун был практически заброшен. Those buildings previously could not be filled because they did not meet current code requirements, either building code requirements or in some cases our land use zoning requirements, which would have required that they provide parking or setbacks of the structures as if they were new development in a new suburban location. Вот в той ситуации, которая была в 90-е годы, девелоперы не брались за эти здания, потому что эти здания должны были отвечать современным строительным нормам и нормам зонирования. То есть должно было быть определенное количество парковочных мест для такого большого коммерческого здания. Были нормы, касающиеся того, какое пространство от фасада до проезжей части должно оставаться. И эти здания начала 20 века не соответствовали нормам конца 20-го. I worked on this ordinance in the early years, and there was great skepticism that anyone would want to live in downtown Los Angeles at that time because it was very much a daytime downtown, not a 24-hour downtown. Я работала над этим законопроектом с самого начала и встречала огромный скепсис со стороны коллег, потому что никто не хотел жить в даунтауне. В нем оставалось еще какое-то количество живых бизнес-центров, и люди приезжали туда работать. После 5 часов дня там не оставалось никого, кроме таких деклассированных элементов. Там никто не жил, не ночевал. But the results of the ordinance as an incentive have been dramatic, and it led to more than 76 buildings in downtown Los Angeles alone being converted to new housing, over 9,000 new units of housing in downtown alone, and that activity then triggering new development and a new residential base and new restaurants and entertainment for downtown as a result of this incentive. Вот этот новый закон о приспособлении позволил инвесторам, которые хотят вкладываться в реставрацию исторических зданий, не соблюдать некоторые из современных строительных норм, обходить их тем или иным образом и менять функциональное назначение зданий. Было позволено переделывать коммерческие здания под жилье. Таким образом, было отреставрировано 76 вот таких огромных зданий в центре города. Было создано больше 9 тысяч новых жилых единиц, квартир или лофтов. То есть появилось огромное количество новых жильцов в тех районах, которые пустовали долгое время. И это стимулировало привлечение нового бизнеса, новых коммерческих активностей и новое строительство на пустующих площадках. Okay, so now that we've talked about designation and incentives, I want to move on to talk about our citywide historic resources program, Survey LA, that has very much been the centerpiece of our comprehensive preservation program in Los Angeles.
Итак, после того, как мы поговорили о придании статуса объектам культурного наследия, о тех льготах, которые существуют для инвесторов реставрации, я хотела бы более подробно рассказать о нашем комплексном историко-культурном исследовании, которое было предпринято в последние годы. The survey came about as a result of some preparatory research work by the Getty Conservation Institute, an important international conservation organization based in Los Angeles, which their research demonstrated the need for a first ever citywide historic resources survey for Los Angeles. Нашей работе предшествовало предварительное исследование, предпринятое Институтом реставрации Гетти. Это очень серьезная международная исследовательская организация в Лос-Анджелесе. И их работа, продолжавшаяся несколько лет, показала необходимость такого комплексного исследования историко-культурного наследия Лос-Анджелеса. The Getty also, through the Getty Foundation, provided a $2.5 million grant to the city that the city had to match with an equal amount in order to launch the survey. And they stipulated there be an Office of Historic Resources within city government to professionally manage the effort. Фонд Гетти, благотворительная организация, выделил грант в размере $2,5 миллионов долларов. Этот грант должен был быть удвоен городом. Город должен был предложить такую же сумму на проведение такого историко-культурного исследования. И одним из пунктов этого гранта было создание офиса отдела культурного наследия внутри городского правительства. So this is the first systematic attempt to document Los Angeles's historic resources. Because of the size of Los Angeles, it is the most ambitious effort of its kind in the United States. And the goal of the project has been not necessarily to see all of the properties we identify designated, but to identify them so that we can use this information as the basis for good planning in the future. Таким образом, это было первое когда-либо предпринятое комплексное масштабное исследование историко-культурного наследия Лос-Анджелеса, и учитывая размеры Лос-Анджелеса, это было самое масштабное исследование такого рода в Соединенных Штатах. Задача исследования была не просто еще раз пересчитать те объекты, которые уже имели статус объектов культурного наследия, а задачей было выявить ранее неизученные ценные исторические здания, что могло бы стать основой для дальнейшего информированного планирования. I love to show this map of Los Angeles whenever I speak about Survey LA, and it's the outline, the very strange outline of the city of Los Angeles with about 8 of the largest American cities and their map outline fitting within it: San Francisco, Milwaukee, Minneapolis, Pittsburgh, Cleveland, St. Louis, Boston, and New York's Island of Manhattan. Кен очень любит показывать эту карту, вот эти причудливые контуры Лос-Анджелеса, которые обходят своими контурами еще другие примыкающие к нему города. И тем не менее в его границах может поместиться 8 крупнейших городов Соединенных Штатов: Сан-Франциско, Милуоки, Миннеаполис, Питтсбург, Кливленд, Сент-Луис, Бостон. What is there? Manhattan? Manhattan. И часть Нью-Йорка, Манхэттен. Yeah. Los Angeles is 466 square miles, which I think is about 1,215 kilometers or so. We were larger than Moscow, but I think Moscow is now larger than we are because you grew. No, you're still No, larger. we're still larger? Still Okay. larger. Значит, Лос-Анджелес насчитывает 466 квадратных миль. Вот у нас нет уверенности, сколько это в квадратных километрах, но это в любом случае гораздо больше Москвы, даже с Новой Москвой. Лос-Анджелес очень разбросанный и растянутый город. And to do this survey, we had to account for 880,000 separate properties throughout the city. That's the scope of what we needed to look at in conducting our survey. И вот на этой огромной территории находится 880 тысяч участков, то есть 880 тысяч зданий. Для сравнения, в Москве, по-моему, 110 тысяч зданий всего. То есть из-за того, что Лос-Анджелес низкоэтажный и очень разбросанный по площади, здания небольшие, но их очень много, поэтому пересчитать надо было все. Los Angeles is also one of the most complex cities imaginable in terms of the range of architecture and the complexity of its demographic history, the range and diversity of its peoples
makes surveying Los Angeles a daunting challenge. И Лос-Анджелес один из самых сложных в Соединенных Штатах городов, как с точки зрения разнообразия его архитектурных стилей и качества архитектуры, так и с точки зрения разнообразия людей, которые его населяют. Например, я знаю, что в Лос-Анджелесе 220 языков, на которых говорят. And when we started, only 15% of the city had ever had a survey to identify its significant historic resources. So most of the city was essentially an unknown in terms of cultural heritage. И когда начиналась эта программа несколько лет назад, ну уже почти 10 лет назад, только 15% территории города было обследовано ранее. То есть историко-культурные обследования проводились на очень ограниченных участках города. Все остальное было совершенно неизвестно. So fast forward to the end, the slide says we did it. И вот, коротко говоря, забегая вперед, можно сказать, что все получилось, все сделали. We've just completed this survey a few months ago and have now completed a survey of 35 community plan areas of the city, which is how we are, the planning boundaries which were broken down. We completed 9 survey groups over a multi-year period and finished the last area in January. Итак, исследование наконец закончилось в январе 2017 года. И за несколько лет над ним работали 9 исследовательских команд, и было обследовано в общей сложности 35 территорий. Это вот территории, на которые разделен Лос-Анджелес с точки зрения градостроительства. So how did we do it? I wanted to give a little bit of an overview of what we did. It was only possible to survey a city such as Los Angeles by significantly changing and streamlining the methodology for conducting such surveys. It used to be surveys were conducted by pencil and paper with a clipboard, and we couldn't do a survey that way in Los Angeles. И, конечно, провернуть такое масштабное исследование в такие ограниченные сроки было возможно только с использованием новых технологий. Раньше обследования, натурные обследования проводились с блокнотом и карандашом, и, конечно, сейчас это было бы невозможно It сделать. was also important to follow the most rigorous and accepted historic preservation standards in the field and ensure that our surveyors conducting the survey met professional qualification standards for accuracy and consistency of the work. Мы должны были быть уверены в том, что мы соответствуем новейшим стандартам с точки зрения теории охраны памятников, и что все, кто принимает участие в этом обследовании, также соответствуют профессиональным критериям с точки зрения аккуратности и полноты их работы. The surveys were conducted using laptop computers or tablet computers out in the field, which we preloaded with very detailed information so that the surveyors could select different screens and checkboxes and very quickly, within a few minutes, collect a great deal of information on every property. В полевых исследованиях использовались ноутбуки или планшеты, в которые были загружены специальные заранее разработанные базы данных с определенными полями, так что человек, который проводит исследование, подъезжая к конкретному дому, мог просто выбирать нужные поля и галочками отмечать то, что он видит перед собой. We also streamlined what was required of our survey teams so that they were only collecting information on those properties or districts that were considered significant, and instead of writing very detailed, flowery architectural descriptions, wrote descriptions using short bullet point language. И исследователи выезжали только в те районы, которые уже заранее были определены как заслуживающие внимания, где уже точно они ожидали найти что-то интересное, и им не нужно было писать от себя своими словами какие-то цветистые искусствоведческие описания, они буквально вот отмечали поля, как в тестах, чтобы сделать такое структурированное описание зданий. This is just a view. I'm sorry if the screen looks a little blurry and difficult to read, but this is one of the boxes that would show up for our survey teams. All the information that would come up that allowed them to select the basis for which a property may be significant, and a series of drop-down menus and preloaded information from research conducted prior to the survey.
Ну, вот, к сожалению, не очень отчетливый экран, но тем не менее вот так выглядела эта информационная система, то есть в нее уже заранее были введены какие-то данные о тех зданиях, которые исследователи должны были посмотреть, и выпадающие меню позволяли выбирать разные критерии: стиль, этажность, наличие декоративных элементов и так далее. То есть все это можно было не писать от себя своими словами, а просто выбирать нужные данные. The survey was also structured around what was called a historic context statement. В исследование также были включены тематические разделы. It is a framework for understanding what is significant in terms of cultural heritage and why an individual property or site might be considered significant within that particular context or theme. Эти темы заранее были предложены экспертами, и они были некоторым обоснованием, которые позволяли объяснить, почему то или иное конкретное здание имеет значение не только само по себе, но и с точки зрения какого-то более широкого контекста именно для Лос-Анджелеса. This particular context on the screen is on commercial development and the automobile. The cover image is of a car wash, and yes, even a car wash can be considered significant. Вот это, например, тематическое исследование было посвящено коммерческому развитию города и автомобильной промышленности, и на фотографии изображена автомойка, и вот получается, что даже автомобильная мойка определенного возраста может считаться объектом культурного наследия. The automobile was important to Los Angeles' development, so this context developed a number of themes and sub-themes, including car washes, gasoline and service stations, and motels and drive-through restaurants that helped the surveyors understand why those may be significant. Автомобильная промышленность была очень важна для развития Лос-Анджелеса, и вокруг нее, вокруг этой промышленности появлялись такие объекты, как автомобильные мойки, бензозаправки, гаражи, рестораны, куда вы могли подъезжать на машине, не выходя из машины, получать свою еду. И вот такие предварительные структурированные тексты помогали исследователям, которые выезжали в поле, понять, почему те или иные объекты вписываются в этот контекст и могут быть важны. And then this is a range of other contexts and themes that were developed from the survey, ranging again from commercial development in the automobile to religion, arts and crafts, architecture, modernist architecture or aviation and aerospace, all of which were significant in different ways to how Los Angeles grew or evolved. Ну вот здесь несколько примеров тематических контекстов, которые были выбраны как важные для Лос-Анджелеса. Это вот, например, коммерческое развитие и автомобильная промышленность, субурбанизация после Второй мировой войны, религия и духовность, воздушные сирены и гражданская оборона, движение за защиту гражданских прав, движение Arts and Crafts — это искусство ремесел, да, это движение начала XX века, определенный художественный стиль, модернизм, сады и парки в японском стиле, авиация и космическая промышленность. So with this context work, the professional surveyors are not going out and just choosing based on personal likes or dislikes what they consider to be significant, but they are anchored by this research to understand why what they're seeing may be important. Таким образом, исследователи, которые работают в городе, они выбирают те или иные здания не исходя из собственных предпочтений и вкусов, а исходя из вот этого заранее подготовленного теоретического труда о том, какие именно темы важны для развития Лос-Анджелеса. The Survey LA program was also very much shaped by public participation and outreach, which is extremely important in all the work that we do in local government. Еще одна вещь, которая сделала это исследование возможным, это очень серьезное вовлечение местных сообществ и работа с жителями, которые помогали в этом исследовании. We needed to engage the public first to help dispel misconceptions that many people might have about what we were doing, and perhaps fears that if we identified their own property in a survey, they would be
prohibited from making any changes to the property. И отдел культурного наследия проводил огромное количество встреч с местными жителями во всех районах города, прежде всего, чтобы преодолеть какие-то недопонимания и опасения, страхи, вызванные тем, что жители боялись, что, будучи включенным в это исследование, их дом станет вызывать слишком много проблем. Например, они не смогут делать там никакой ремонт и будут связаны какими-то ограничениями. We needed to provide materials in multiple languages because Los Angeles is a tremendously diverse city. Нам приходилось переводить все справочные материалы на огромное количество языков, потому что в Лос-Анджелесе живут люди, говорящие на разных языках. We recruited over 200 volunteers to become part of the survey, not to do the survey evaluations themselves, but to help expand the reach of our program throughout the many corners of Los Angeles. Нам удалось привлечь около 200 волонтеров, и эти люди не проводили сами историко-культурные исследования, но они помогали нам донести информацию о нем и собрать обратную связь в разных районах города. And maybe most importantly, we wanted community members in each neighborhood to tell us what places in their own neighborhood they consider to be important and that were part of their own cultural legacy, so that would inform the surveys. И самое важное, мы хотели, чтобы сами жители районов, особенно далеких районов, рассказывали нам о том, какие здания в каждом из уголков города и кажутся им важными, интересными и заслуживающего внимания. И эта информация уже попадала к экспертам и потом становилась частью исследования. One way we did that, we did a video that was shown on our local television cable channel that actually won some local television awards and ran on TV for many years. Мы сделали видеоролик, посвященный исследованию, который приглашал жителей помогать нам, и этот ролик показывался по местному кабельному телевидению и даже получил телевизионный приз. Some of our volunteers served as ambassadors for our program. We had what we called a volunteer speakers bureau, where volunteers who were trained by our office could attend community meetings and festivals in neighborhoods to talk about the survey. Было организовано специальное бюро для волонтеров-спикеров, то есть волонтеров специально готовили, тренировали рассказывать об этой программе, и они посещали всякие встречи внутри местных сообществ, посещали фестивали, какие-то большие события, и там рассказывали о важности этой программы. And then we created a program called My Historic LA, which had multiple components, including a guide to how communities could participate in the survey and organize their own events around local history in a way that would inform our survey work. Были изданы вот такие брошюры «Мой исторический Лос-Анджелес», и они рассказывали местным жителям о том, каким образом они могут принять участие в исследовании и как они могут организовать всевозможные события, мероприятия, связанные с историей их районов. And I'll just quickly skip through these which were an online component of My Historic LA, where we asked questions for the public about what places they consider to be significant in their community. Вот был специальный раздел на сайте, где тоже приглашали жителей разных районов загружать информацию о тех объектах, которые казались им интересными и важными. And now our survey findings are available online at the website surveyla.org, where we have reports for each of the 35 community plan areas. На сайте, который существует до сих пор, выложены в открытом доступе отчеты по каждому из 35 территориальных районов Лос-Анджелеса. And now, more recently, we are creating a new website with the partnership of the Getty called Historic Places LA, which will be the more searchable online database and inventory for all of the survey results. И уже после этого с помощью Института Гетти был создан новый сайт, он называется «Исторические места Лос-Анджелеса», и это интерактивная база данных, которая позволяет многообразными способами искать информацию о самых разных объектах. This is the homepage of Historic Places LA, Это showing стартовая the страница Griffith этого сайта. Observatory building at the top. Это известная обсерватория Гриффита. This was the announcement of, this is our LA City Hall, and the announcement of Historic Places LA. Was it you?
That is our mayor Garcetti, Oh, it's Mayor who looks a Garcetti. little, we look a little bit alike often. За трибуной не Кен, а мэр Эрик Гарсетти, который выглядит немножко похоже. Это мэрия Лос-Анджелеса, холл на 27-м этаже, на самом верху, где как раз было торжественное объявление о запуске этого сайта. То есть это дело такой городской важности. Historic Places LA is based on the Getty's heritage inventory and management system called ARCHES. Этот сайт «Исторические места Лос-Анджелеса» создан на основе нового программного обеспечения, разработанного институтом Гетти. Эта программа называется The Arches, арки, и это такой универсальный инструмент для создания баз данных по объектам культурного наследия во всем мире. ARCHES is an open source data management system that is available to all heritage organizations. And the Getty has helped customize their version of ARCHES for our Survey LA data. So Survey LA plus ARCHES is giving us now our Historic Places LA inventory. Эта программа Arches — это бесплатный софт, созданный на основе открытой платформы. Ее могут использовать любые организации, занимающиеся охраной наследия во всем мире. И институт Гетти помог городу Лос-Анджелесу адаптировать это программное обеспечение для того, чтобы создать вот этот портал Historic Places LA. And here are just very quickly some of what Historic Places LA looks like. This is looking at a particular neighborhood in the North Hollywood community of Los Angeles, and how little pins pop up where there are historic resources that have been identified. Вот несколько примеров того, как выглядит этот портал. Вот, например, Северный Голливуд, район, в котором видно обозначены красными кнопочками здания, которые вошли в эту базу данных. The system allows one to create a boundary or buffer zone to look at whether there are historic resources within a certain, say, 500 or 1,000 feet of a particular area or along a corridor. Эта система позволяет искать прямо на карте, например, нарисовать вот определенную зону на карте и задать критерии, чтобы найти все объекты, которые находятся на расстоянии, допустим, 500 футов или миля от обозначенного участка. Again, because the goal of the survey is to inform planning, this is the type of tool that is very important for planners, let's say for a new transit line that might affect historic resources, or a large-scale development that might have an impact in a surrounding area. They can try to avoid those impacts by seeing where those resources are. Это очень важный инструмент с точки зрения градостроительства, поскольку таким образом городские планировщики могут понять, можно ли, например, в этом месте размещать какое-то новое шоссе, или можно ли здесь строить какое-то крупное здание, и не повлияет ли оно на расположенные неподалеку объекты культурного наследия. You can search by name and individuals. This is a search for a significant architect in the U.S., Paul R. Williams, who was one of the earliest African-American architects in the nation. База данных позволяет искать по персоналиям, по именам исторических личностей или архитекторов. Вот, например, Пол Уильямс — один из первых афроамериканских архитекторов в Лос-Анджелесе. And it has a wonderful tool that enables you to look at all of the associated resources associated with Paul Williams, other buildings that he designed, and then pull up additional information. И таким образом база данных показывает все объекты, ассоциированные с этой исторической личностью, например, здание, которое он спроектировал, или где он жил, и показывает, каким образом они связаны с ним. I'll skip through, in the interest of time, just skip through so you can just see a few of the other types of images that come up for the reports. Ну вот так появляется информация о каждом конкретном объекте, она структурирована по определенным полям. Just to conclude the discussion of Survey LA, wanted to emphasize that identification in Survey LA is not for us in the city the same as historic designation as a city landmark or a city historic district. Я еще раз хочу подчеркнуть, что если здания вошли в это исследование, а туда, насколько я знаю, вошло около 50 тысяч объектов, это не то же самое, что получение охранного статуса. The intention is, again, to use it as a planning tool. It gets a little more complicated than that in certain circumstances. If you're interested, we can get into that in questions or to discuss one-on-one. I may clarify just to make relation to our system.
them briefly? Sure. То есть есть уже существующие объекты культурного наследия. В Лос-Анджелесе их всего 1100, не так много. Но сейчас в результате этого исследования в базу данных внесено 50 тысяч объектов, которые имеют историческую ценность, и по нашей терминологии их можно считать выявленными. То есть они будут постепенно придавать им статус, но это занимает определенное время, определенные процедуры. Но даже сейчас, пока еще статус не утвержден, если начинается какое-то проектирование, если появляется какой-то инвестиционный проект, связанный с этим зданием или вокруг этого здания, они тут же вытаскивают его из базы данных, и тогда уже начинают процедуры, связанные с приданием статуса. And some of the uses of the survey are, again, to do better planning. This is an example of one of our 35 community plans. It's a vision for an area of the city that has a population of about 200,000 people. And the survey is meant to help identify what and where our historic resources are, so that information can be used in our land use planning for the city. И одна из главных целей этого исследования – это способствовать более грамотному городскому планированию. Вот, например, проект генплана одного из районов, Вест-Эдамс, где живут около 200 тысяч жителей. И благодаря тому, что исследование уже было сделано, в этот генплан вошли все объекты, которые имеют историческую ценность. The survey is also helping to inform what we call Recode LA, which is a rewrite of our zoning code. And zoning is really the land use regulations for what can be built on any particular property. The survey is helping to inform the development of that new code in a way that will mean that the new regulations for zoning will be much more respectful of the existing history and character of our neighborhoods. Кроме того, Лос-Анджелес переживает сейчас процесс, который называется Recode, то есть это процесс переписывания закона, связанного с зонированием. По-нашему это, наверное, будет ПЗЗ. То есть это закон, говорящий о том, что можно и что нельзя построить на каждом участке или в каждом районе. И благодаря исследованию вот новый уже вариант этих зонирующих постановлений будут уже гораздо более внимательными к тому, что ценного находится на этих территориях. And a couple of uses that are fairly particular to Los Angeles. Los Angeles does have Hollywood, and we have a great deal of location filming in the city of Los Angeles. And in many cases, our Hollywood film crews want to film in historic neighborhoods because they look like other places. This is a great tool for keeping Hollywood filming in the city of Los Angeles. И еще один важный эффект, такой побочный эффект этой работы. Одна из важных индустрий Лос-Анджелеса – это кинематограф. В Лос-Анджелесе находится Голливуд, и в городе каждый день в самых разных местах происходят съемки фильмов. И, конечно, режиссеры фильмов хотят работать на каких-то интересных площадках, а нередко на площадках, которые напоминают какие-то исторические места в других странах и городах. Так вот, вместо того, чтобы отпускать киношников на съемки в другие места, город таким образом дает им информацию об интересных съемочных возможностях внутри Лос-Анджелеса. We also have many earthquakes and natural disasters, unfortunately, in Los Angeles, and the survey is important to allow us to prepare the next time we have a major earthquake and we have buildings that are threatened. We will know which of them are significant and we should preserve and rehabilitate versus those that could be cleared away. К сожалению, в Лос-Анджелесе, вообще в Калифорнии, нередко бывают землетрясения. И еще одна важное значение исследования заключается в том, что после исследования, когда службы МЧС стремятся после землетрясения, когда МЧС стремится как можно скорее расчистить остатки разрушенных зданий, благодаря исследованию можно будет точно сказать, какие руины нужно оставить в покое и дождаться их бережной реставрации, а какие здания, может быть, не заслуживают восстановления. So here's learning from Los Angeles, kind of in conclusion, and then I will show you some fun images from the survey. Just very quickly, we think that the methodology we've created has great applicability to other cities. While we are very large, this is a methodology that could be used by cities or heritage groups, large or small.
Итак, я хочу сделать некоторые выводы по итогам этого исследования, и потом покажу вам всякие красивые картинки. Первое, что я хочу сказать, Лос-Анджелес очень большой город, это было масштабное исследование, и мы уверены, что методология, которую мы разработали, которая включает и использование современных информационных технологий, и работу с жителями, и вовлечение экспертов, эта методология может быть применима в любых больших городах. The biggest lesson learned for us is how huge the task of data management is, how much data has been created, and frankly, we are still catching up. Probably did not put enough of our resources into data management, which is something that we've been telling everyone who wants to undertake such an effort. Для нас большим уроком и открытием было, насколько же сложно работать с большими массивами данных, то, что сейчас называется Big Data. И, честно говоря, мы до сих пор еще довносим собранную информацию в эту базу данных. Это занимает очень много времени. We believe that anchoring a survey of this type in a solid historic context statement as a framework is a key lesson learned and very important. Мы считаем, что очень важным успехом этого исследования было то, о чем говорил Кен, выявление каких-то ключевых тем, ключевых контекстов, важных для города, и привязывание отдельных объектов к этим тематическим контекстам. And finally, we feel it's important to think about cultural heritage and surveys not only in terms of important architecture, but also in terms of social and cultural history. И еще раз хочу сказать, нам кажется очень важным, говоря о наследии в городе, говорить не только об архитектурных ценностях, но и о ценностях социальных, культурных и исторических. Okay, so now I want to show you a little quick tour of Los Angeles, some of what we found from the survey, and this will go quickly and is meant to be fun. Сейчас я очень быстро покажу вам некоторые изображения из нашего отчета. Это будет быстро и должно быть интересно. So some of what I found interesting from the survey, and this is a little more architectural because it's meant to be visual. So. Да, это будет такая архитектурная прогулка по Лос-Анджелесу, то, что мне самому больше всего понравилось. So here are districts, some of the neighborhoods that could be future HPOZs or historic districts. Это несколько районов, которые в будущем, возможно, получат статус вот тех самых историко-культурных охранных зон. We have stone houses in many cases taken from local riverbeds. Even in a big city like Los Angeles, local materials were very important in the early part of the 20th century. Неожиданным образом в Лос-Анджелесе есть вот такие каменные дома, и эти камни обычно собирают в руслах ручьев и рек, и использование местных материалов до сих пор сохраняет значение даже в таких больших городах, как Лос-Анджелес. Even log cabins. И даже есть избушки в Лос-Анджелесе. And these wonderful stilt houses on hillsides with stilts cantilevered over dramatic drops on hillsides. Лос-Анджелес весь перерезан холмами, и очень много вот таких домах на сваях, которые драматическим образом выступают над обрывами. Castles. Есть несколько замков. Cottages that are, again, meant to Старые be добрые fanciful, английские whimsical. коттеджи. Bungalow courts are a very important typology in Los Angeles. Small, what are meant to look like single-family homes that provide an important form of multifamily communal living in a setting that is within a garden type of environment and individual structures like a single-family home. Вот это очень интересная типология, характерная для Лос-Анджелеса, называется bungalow courts, как бы дворы из бунгало. Это выглядит как частные домики на одну семью, но на самом деле это такие блокированные домики буквой «П». И в центре у них обычно садик с фонтанчиками. То есть это такое доступное жилье начала 20 века. Various forms of Los Angeles apartments in different styles. Квартирные дома совершенно разнообразного вида. Another type of, like the bungalow court, a variety of courtyard apartment styles. Тоже многоквартирные дома со внутренними дворами в разных стилях. And then associations with the entertainment industry. We found many homes associated with Hollywood celebrities. These two, those of Judy.Gaslin and Bob Hope, significant stars. Огромное количество домов, связанных с именами голливудских звезд, например, Джуди Гарланд или Боб Хоуп. I should mention we were very careful because there are so many significant Hollywood stars. We had a very high
bar, so to speak, in terms of the significance of the person to warrant inclusion in the survey. И нам приходилось быть очень избирательными, поскольку в Голливуде огромное количество звезд, нам пришлось ставить очень высокую планку и выбирать самых-самых известных, и только их дома включать в реестр. Many neighborhood movie palaces and theaters that are still Районные intact. кинотеатры. I mentioned auto-related businesses. These are auto showrooms that are very intact from the early years of the automobile. Автосалоны, имеющие отношение к раннему периоду развития автомобильной промышленности. Coffee shops, and this is a style of architecture, most of these, that is called Googie architecture, named after a former coffee shop chain in Los Angeles from the 1950s and 60s. So this is Googie architecture. Это кафе, объединенное общим названием Гуги кафе по названию известной сети, которая была популярна в начале 50-х, 60-х годов. Iconic businesses. These are long-standing businesses that date back many decades and that are important because of the role that they played for their local neighborhood. Вот это очень интересная категория. Это бизнесы, даже маленькие бизнесы, которые находятся на этом месте несколько десятилетий и которые важны для этого района и как бы уже полюбились местным жителям, и без них невозможно представить себе это место. We even identified signs that the building itself is not important, but the sign is very distinctive or a neighborhood landmark of its own. Отдельная категория — это вот такие неоновые знаки, и часто бывает, что здание ничего из себя не представляет, но знак обладает художественными достоинствами или просто тоже так давно там находится, что невозможно представить себе эту улицу без этого знака. Churches. Церкви. Synagogues and temples of different styles and religions. Синагоги и храмы всевозможных религий, которых много в Лос-Анджелесе. Schools. Школы. Ethnic and cultural associations, buildings that are associated with other countries or cultures and are representative of the early years of those ethnic or cultural groups in Los Angeles. Здания, которые связаны с историей различных этнических и культурных групп и могут считаться представительствами разных стран в Лос-Анджелесе. And then what we called ethnic enclaves, neighborhoods that are significant for their association with an ethnic group. This is a particularly interesting one, a neighborhood in the Crenshaw area of Los Angeles that today is largely African American. Очень многие районы в Лос-Анджелесе связаны с какими-то определенными, с представителями каких-то определенных народов, такие этнические анклавы. И вот это интересный пример. Креншо, сейчас в этом районе живут в основном черное население. However, about 50 years ago, the neighborhood was significantly a Japanese-American community, and many of the Japanese-American residents did plantings that were reflective of their culture that have remained, even though the neighborhood residents have since changed. Но, скажем, 50 лет назад это был преимущественно японский район, и многие здания были построены в японском стиле, и растения сажались те, которые обычно растут в японских садах. И несмотря на то, что сейчас население практически полностью поменялось, вот внешний облик этого района до сих пор остается японским. Some of Los Angeles' diverse parks. Парки, которых в Лос-Анджелесе тоже много, они очень разные. Historic bridges in the city. Исторические мосты. Maybe not as beautiful as some of Moscow's, but Может быть, не такие красивые, как в Москве, но есть тоже старые. Streetlights that have unique designs in some cases. Some of our street trees, palm trees, but many other types of species of trees. The palm tree is very representative historically of Los Angeles, but we have other important groupings of trees. Ну вот улицы, обсаженные деревьями, и определенные типы деревьев. Пальмы считаются символом Лос-Анджелеса, но не только. Есть несколько типов охраняемых деревьев, как ансамбли деревьев, так и отдельные экземпляры. This is interesting. We found a collection of intact air raid sirens from World War II or the Great War. And the Cold War era that was meant to be a warning of an impending air attack or Soviet attack. Вот интересным образом удалось найти целую коллекцию сохранившихся воздушных сирен, которые были установлены во время Второй мировой войны и даже позже, в эпоху Холодной войны, и они должны были информировать о советском нашествии.
Industrial heritage in the Промышленные city. здания, Our movie studios, of course. киностудии. Agriculture. We do have some outlying areas of the city that have some, very few, remaining farms or agricultural buildings. В городе осталось совсем немного, но все-таки остались сельскохозяйственные территории и какие-то фермерские постройки. And now just finally, just a quick tour of architectural styles. We're getting into architecture. This is the Victorian era. И в конце небольшой путеводитель по архитектурным стилям. Вот это викторианские особняки. Craftsman architecture, our California variant of the arts and crafts tradition internationally. Калифорния всемирно известна своей традицией стиля искусств и ремесел. Это 900-е, 10-е годы. Neoclassical. Неоклассика. American colonial revival. Стиль колониального возрождения. Это все вот 10-е, 20-е, начало 30-х годов. Когда у нас конструктивизм, у них исторические стили. Spanish colonial revival, which was very popular in Los Angeles, Испанское in the 1920s колониальное and 30s. возрождение тоже те же годы. Mediterranean revival. Средиземноморское возрождение. Tudor revival. Тюдоровский стиль. French Norman. Французский нормандский стиль. What we call chateau-esque. Шатареск — это значит в стиле французских шато. Замки. We call these exotic revivals, a variety of styles. Экзотические стили, относящиеся к разным традициям. Но вот это, по-моему, одна из православных церквей в Лос-Анджелесе. Moorish revival. Мавританский стиль. Art Deco. Ар-деко, конечно, прекрасный в Лос-Анджелесе. Streamline modern, a variant of the Art Deco styles. Подразделение стиля ар-деко называется стримлайн модерн, вот на грани уже конструктивизма в стиле таких лайнеров с палубами. Early modern architecture. Los Angeles was a pioneer of modernism as early as the 1920s. Вот модернизм, который начался в Лос-Анджелесе в 20-е годы, но это были прям очень-очень штучные постройки, как правило, частная архитектура, виллы. Moving into mid-century modern. И уже послевоенная, 50-е, 60-е годы модернизм. The ranch house, very extensively used design in the suburban communities of Los Angeles, the low-slung, one-story, single-family home. Очень распространенный стиль ранчо на окраинах Лос-Анджелеса, такие длинные одноэтажные жилые дома. Tiki and Polynesian influence. Полинезийские мотивы. And late modern. The survey went up to 1980 as a cutoff point for our years, so we went up to kind of the late modernism period in terms of architectural Поздний styles. модернизм. Исследование включало в себя интересные здания вплоть до 1980 года, то есть достаточно близкие к нам. And then really among the last styles documented would be postmodern and deconstructivist. И вот самые последние по времени — это постмодернизм и деконструктивизм. Это, по-моему, даже какой-то Фрэнк Герри вот здесь. And that's it. Конец. Я хотела прокомментировать, и, наверное, сделаю это, пока не начались вопросы. Интересно, что Кен сказал о причине, по которой Офис культурного наследия внедрен в градостроительный департамент, чтобы градостроительный департамент мог учитывать информацию о культурном наследии. У нас, наоборот, все усилия были приложены, чтобы вынуть Москомнаследие из градостроительного комплекса, чтобы исключить коррупционную составляющую. You said how your researchers worked on SOI LA. It's cars, many peoples, and special software for tablets and laptops. But what can you say about modern technologies like computer vision? Computer vision is technologies like Google search of images. And this technology can classify buildings for multiple features like type and style and other features. Vision — это аналог Google Search по изображению, который, как говорит нам коллега, позволяет компьютерным образом вычленять по изображениям здания определенных типов, стилей и так далее. That's a great question. I guess I'm less familiar with this particular technology. I am familiar with some individuals in Los Angeles
who are using kind of virtual reality technology to recapture buildings or places that once existed but have been lost. Пожалуй, я меньше знаком с тем, о чем говорите вы, но я знаю некоторых людей в Лос-Анджелесе, которые используют технологии виртуальной реальности, чтобы воссоздавать те исторические здания, которые были утрачены. I'm also familiar with technologies to document historic buildings, such as 3D mapping and using those technologies. But I'd certainly be interested to learn more about the technology you're referring to, if it's something we could bring back to the U.S. И также я знаком с технологиями 3D реконструкции исторических зданий, но я рад был бы узнать о том, о чем вы говорите подробнее, может быть, потом в кулуарах. Возможно, мы сможем использовать это в Соединенных Штатах. Я хотела бы поблагодарить, во-первых, за очень интересную презентацию, которую мы сейчас увидели, и высказать искреннее восхищение тем объемом работ, который был проделан, и тем уровнем высоким, насколько можно было понять из этой лекции, на котором эта работа была проведена. А вопрос мой касается механизма этого историко-культурного исследования с той точки зрения, что очень большой объем работы должен был проведен специалистами определенного уровня. И именно очень такими грамотными специалистами. Насколько я поняла, волонтеры привлекались только для каких-то таких вспомогательных работ. А большая часть этого исследования была проведена все-таки либо государственными служащими, либо какими-то лицами, привлеченными на профессиональной основе. Откуда появилось такое большое количество специалистов, при том, что отдел существует совсем недавно? Потому что мне кажется, что у нас очень чувствуется недостаток специалистов определенного уровня. That's an excellent question. Thank you. The survey evaluations were conducted by professional historic preservation consultants who are architectural historians, architects, or planners with highly specialized training in the field. Итак, собственно, теми людьми, которые проводили само обследование исторических зданий, были сотрудники частных компаний, которых в Лос-Анджелесе много. Эти компании называются консалтинговые бюро по историческому наследию, и в них работают историки архитектуры со специализированной квалификацией, которые занимаются только этим. They were not conducted by our staff because we have a very small staff and would not have the capacity to do a survey in the entire city. But our staff selected the consultant teams and oversaw the process. We also had an outside peer review committee of other experts who would work with our staff in reviewing each of the survey findings before they became final and released. Собственно, по какой причине сотрудники отдела охраны культурного наследия не делали эту работу? Потому что этих сотрудников сравнительно мало, и они загружены повседневной деятельностью по выявлению, постановке на охрану, согласованию и так далее. Но эти сотрудники отбирали консалтинговые компании, отбирали непосредственно тех исполнителей, которые будут делать обследования, и, кроме того, они отбирали другую группу экспертов, которые делают то, что называется в академическом мире peer review, то есть профессиональная оценка, и все материалы, которые были собраны в результате обследования, проходили через эту экспертную оценку, через такое двойное сито, и только после такого двойного согласования уже публиковались. We thought it was important that the survey have the consistency and credibility of the professional expertise of those conducting the survey, but also wanted to involve the community and volunteers in the process of informing the survey results, telling us what they consider to be important in their own neighborhood, but not having the community make the final judgments as to what is considered to meet
historic preservation standards for designation. The community has an important role, but the professionals would take that information in and make the final evaluation. Итак, с самого начала было решено, что именно профессиональные эксперты могут обеспечить качество и полноту и достоверность обследования. При этом с самого начала огромное значение придавалось вовлечению волонтеров и местных жителей, и именно от них ожидалась исходная информация о том, какие здания могут считаться интересными и важными в каждом районе. Но местным жителям не была отдана привилегия решать, что станет памятником, а что не станет, потому что для этого нужны специальные знания и специальная экспертиза. И поэтому вот такой многоступенчатый процесс просеивания информации и окончательной верификации на экспертном уровне в соответствии со стандартами штата. Could you please give us several examples of biggest gains of your struggle between conservancies and between, say, developers in Los Angeles area, and biggest losses, let's say? A couple of examples, just what comes to your mind. 2 wins and 2 losses, please. Вопрос был, какие две, может быть, 2-3 самых больших победы градозащитников в борьбе с девелопером в Лос-Анджелесе и 2-3 самых больших поражения. Early in my work, I was working for the Los Angeles Conservancy as a preservation advocate, and one of our historic theaters in Hollywood, the Cinerama Dome, was threatened. It's a modernist theater in Hollywood, and it was threatened not with complete demolition, but by being completely engulfed and would have been made essentially invisible. Много лет назад, когда я работала еще в организации LA Conservancy как градозащитник, я занимался проблемами здания, которое называется Синерама. Это такой круговой кинотеатр в Голливуде. И проблема была не в том, что его собирались снести, а в том, что его собирались обстроить, и этот купол стал бы совершенно невидимым. We, as preservation advocates, always try to speak about a win-win solution, how to meet the needs of a developer and meet the larger needs of the community and the values of heritage and historic preservation. So we sat down at the table with the developer to find out how we could meet their goals of building a new retail center at the site while also saving the theater. И в нашей работе в защиту наследия мы всегда стараемся следовать принципу win-win, то есть победа для всех, и мы стараемся учесть как интересы сохранения наследия, так и интересы конкретных собственников, потому что они владельцы этой территории. И мы сели за стол с девелопером в данном случае и постарались обсудить, как можно сделать так, чтобы он мог построить свой торговый центр, но при этом здание сохранилось в изначальном виде. In this case, it was a great deal of detailed work with the project developer and project architect to understand their program and their needs and how it could be accommodated on the site, and also working with them to acquire an additional property where in Los Angeles they could build the large parking that they needed for cars. Итак, это была очень детальная и кропотливая работа вместе с девелопером и архитектором проекта, когда прорабатывались все их потребности и обсуждалось, сколько площади им нужно для чего. И в том числе LA Conservancy пролоббировали, выступили за то, чтобы этот девелопер смог купить прилегающий участок земли, который позволил ему построить необходимую по нормативам парковку, как бы вне участка, где находился кинотеатр. So ultimately, through a redesign of the project, the developer was able to add new retail shops and a restaurant, pull it all back from the historic theater, and they ultimately recommitted to fully restoring this very significant theater as well. И в результате сложилось так, что девелопер смог построить этот торговый центр с ресторанами и какой-то развлекательной частью сзади, в глубине участка, и взял на себя полную реставрацию исторического кинотеатра. In the U.S., sometimes, to go to a second example, sometimes it requires legal action to save historic buildings, and that was the case in another issue involving the Los Angeles Conservancy, which was to save the city's oldest cathedral, St. Vibiana's Cathedral,
not old by Moscow standards, but dating back to 1876, not the 1500s. Второй пример, который я хочу провести, связан со спасением одной из старейших церквей в Лос-Анджелесе. Конечно, она не такая древняя, как в Москве, но это 1876 год. Для Лос-Анджелеса это одно из старейших зданий. In this case, the developer was one of the most powerful institutions in the city, the Catholic Church. And the archbishop of the church, who later became a cardinal, was committed to demolishing the cathedral and building a new modern cathedral on that site. И это была церковь Святой Вибианы, и в данном случае речь шла о одном из самых могущественных девелоперов в Лос-Анджелесе, о католической церкви. И сам архиепископ этой церкви, который позже стал кардиналом, мечтал снести старое здание и построить на его месте новое прекрасное. When the Conservancy and many community organizations opposed the church, the cardinal actually began demolishing the church and removed its cupola early on a Saturday morning. И несмотря на все протесты общественности, а может быть под влиянием протестов общественности, кардинал начал сносить здание и разбирать купол рано утром в субботу. So it took a lawsuit from the Los Angeles Conservancy going into the court system and saying that the cardinal had not gone through the proper historic review processes. This building was a designated landmark, and it needed to go through a fuller review before it could be demolished. The Conservancy went into court and blocked the demolition. И общественной организации LA Conservancy пришлось обратиться в суд и провести полноценное судебное дело, обвиняя кардинала в том, что он не провел историко-культурное обследование церкви, которая являлась объектом культурного наследия, перед сносом. Я должна пояснить, что в американской системе охраны наследия статус объекта культурного наследия не запрещает сносить. Он просто усложняет эту ситуацию. Если хозяин объекта хочет его снести, он должен пройти через определенные процедуры. Эти процедуры таковы, что некоторые не хотят с ними связываться и не хотят сносить поэтому. Но в целом снести можно что угодно. И кардинал в данном случае просто не прошел через необходимые процедуры. И его засудили и остановили снос. So the Conservancy had little support in this among the political leadership of the city because the church was so powerful. But ultimately, because the law was followed and the demolition was blocked, the cardinal soon looked at other sites and finally got the county government, another level of government, to give him another property where he could build his new cathedral, which is now constructed. The St. Vibiana's Cathedral has been reused now, saved and reused as an event center. Итак, чем закончилось дело? Кардинал был очень разочарован и начал смотреть по сторонам, и в итоге убедил правительство каунти, области по-нашему, выделить ему другой участок неподалеку. И на этом месте был построен роскошный современный католический собор по проекту Рафаэля Монео, очень интересное здание. А церковь Святой Вибианы была сохранена, отреставрирована и превращена в концертную площадку. Очень популярна. So, and since this is taking a long time, maybe I'll do one example of a loss. The one that hurts me the most, I think, that one I was involved with that is still painful, is the loss of Los Angeles's Ambassador Hotel on Wilshire Boulevard, Los Angeles' most significant commercial street. Один из примеров, который для меня до сих пор является наиболее болезненным, это потеря огромного отеля «Амбассадор» на бульваре Уилшир в Лос-Анджелесе. And this is an example of demolition by government, another government agency, in this case, Los Angeles' school district, which wanted to use this property for a new school, kindergarten all the way through 12th grade, to meet a growing population in that neighborhood. И здесь пример очередного правительственного решения, как бы другой правительственный департамент, управление школ Лос-Анджелеса приобрело пустующий отель, и они приобрели его непосредственно с целью сноса, потому что они хотели на этой территории построить школу полного цикла от детского сада до 12 класса, поскольку в этом районе очень росло население, было много детей, а школ не хватало.
The hotel was significant in many ways. It was significant architecturally. It was the home of the Coconut Grove nightclub, which was world famous. And it was the site of the assassination of Robert F. Kennedy, the brother of former President John Kennedy. Этот отель «Амбассадор» был интересен с разных точек зрения. Он был очень интересен архитектурно. В нем располагался ночной клуб Coconut Grove, тоже очень известный и важный для истории Лос-Анджелеса. И именно в этом отеле убили Роберта Кеннеди, брата бывшего президента Кеннеди, так что исторически тоже это было место важного события. I was at the LA Conservancy at the time. We had a plan under which the Ambassador Hotel could be rehabilitated, reused as a school very feasibly, or the school could be built on the very large property surrounding the hotel to allow for the preservation and reuse of the hotel. But the school district wanted to pursue all new construction. И организация LA Conservancy предложила несколько решений, каким образом можно было бы либо приспособить здание отеля для школы, либо сохранить здание отеля и построить школу на прилегающей парковой территории, и все вроде бы помещалось бы, но департамент образования, управление школ хотел построить совершенно новое здание. We had a coalition of 80 community organizations that were supporting the preservation of the Ambassador Hotel, one of the largest coalitions assembled for preservation in Los Angeles, but the school district still was saying no. И в связи с этой историей, с предстоящим сносом отеля «Амбассадор», создалась настоящая коалиция из 80 разномасштабных общественных организаций городозащитных в Лос-Анджелесе. А там их действительно много на каждом уровне, начиная от организации в защиту конкретного здания, конкретного района, конкретного стиля, города, штата, очень много организаций. Вот 80 организаций объединились, и все равно департамент образования сказал нет. And one of the deciding factors on this issue was that the Kennedy family spoke out publicly near the end of the debate in support of demolition of the Ambassador because the assassination was a very painful memory for their family, and they preferred to see the building gone and replaced by a new school. И одной из последних капель в пользу сноса было публичное высказывание представителей семьи Кеннеди, которые заявили, что они были бы счастливы увидеть это здание разрушенным, потому что это было место такой трагической истории для них, и им не хотелось бы, чтобы это здание сохранялось. So in the end, the deciding body, the school district, the school board, voted on a very close and split vote to demolish the Ambassador Hotel. In that case, there was a lawsuit, again, from the LA Conservancy, but that time the lawsuit was not successful, and the Ambassador Hotel was demolished. And in the end, the school district built the most expensive school in the history of the country on that site, replacing the Ambassador Hotel. И комиссия департамента образования, которая принимала финальное решение, проголосовала с очень близким разделением голосов, то есть совсем немножко голосов перевесило в сторону сноса. В этом случае LA Conservancy тоже подала в суд, но, к сожалению, суд проиграла, и в результате отель был снесен, и школьное здание, которое было построено на этом месте, оказалось самым дорогим школьным зданием в истории Лос-Анджелеса. And did you have some examples of somebody trying to use the your society to pursue their own interest, not to give, for example, someone to develop in competition. For example, someone could stop someone else from doing something, but then you had some process and sorted this out, because in Russia we have such things. Вопрос, используют ли какие-то неблагонамеренные лица градозащитные организации в собственных интересах? Например, используются ли градозащитники, чтобы не дать кому-то построить что-то?
So one of the goals of the survey is to represent upfront information for everyone involved in the process, whether it's a developer, a community member, someone interested in preservation, so that everyone involved in development and planning knows from the outset what may be considered significant. Одна из целей исследования — предоставить абсолютно всем участникам рынка, всем участникам сообщества открытую информацию с самого начала. То есть никакая информация не появляется из ниоткуда, а сразу на входной точке любой девелопер может понять, чего ему ожидать. Он может посмотреть, что на этом участке или в этом районе есть здания, признанные ценными, и значит, ему предстоят какие-то обременения. So what we're finding in many cases is that the survey alone is enough to help adjust or change the plans that a developer or property owner might have for their properties once they have the awareness that a building is significant. In many cases, that does work well. И мы уже сталкивались с такими ситуациями, что просто сам факт наличия этого исследования, сам факт доступности этой информации уже влияет на девелоперов и уже позволяет им изначально переосмыслить и изменить свои планы, учитывая историческую ценность объектов на их участках. But here's where it gets a little complicated. If you do have a very determined property owner or developer, it is still possible for them in many cases to go ahead and demolish a building that is on the survey. И тем не менее, во многих случаях, если мы имеем дело с очень целеустремленным девелопером, выясняется, что даже наличие такого исследования не может остановить его в его желании снести и построить что-то новое. But under our environmental laws in California, certain types of projects and requests trigger additional reviews by local government. And if it's a project that is large enough or complicated enough to trigger those reviews, the survey information has to be taken into account, and there are additional review processes that at least put a temporary halt or additional review in place before demolition can occur in those circumstances. В Калифорнии вот это раздел законодательства, который определяет новый девелопмент, называется environmental, то есть средовые законы. И по этим законам определенные ситуации вызывают необходимость определенных дополнительных исследований, обоснований и согласования. И вот факт нахождения здания в этом исследовании, в этой базе данных, является одним из таких обстоятельств. То есть он не заставляет девелопера обязательно сохранить здание, но он заставляет его пройти через такую цепочку мероприятий, которые иногда затягиваются на месяцы и на годы, что за это время он может немножко одуматься и изменить свои изначальные планы. So the result of this is that back home, I get criticism from both sides. There are preservationists who feel that the survey is not doing enough to protect each and every building that is identified, because sometimes demolition is possible. And there are developers and property owners on the other side who criticize us for imposing additional requirements for those buildings that are on the survey. В результате Кен подвергается критике с двух сторон. И со стороны градозащитников, которые считают, что это исследование не дает абсолютной защиты всем зданиям, которые туда включены, и со стороны девелоперов, которые негодуют, что им выставляют новые и новые требования и подвергают их обременениям. But we have tried to produce a very balanced program that makes available this survey as a base source of information for all, and provides really the foundation for a comprehensive cultural heritage program that we feel is making a difference in the ways I described in terms of local planning. Но мы стараемся подходить к этому очень сбалансированно и надеемся, что само наличие этого исследования становится тем фундаментом, который дает равную и достаточную информацию всем участникам и позволяет договариваться о дальнейших действиях. В процессе дискуссии выяснилась парадоксальная вещь, да, что сделана огромная работа, в городе 1050 памятников, но при этом статус памятника их не защищает от разрушения. То есть вся эта работа
может оказаться вообще прахом полным, да, если будет сильное коммерческое давление, предположим. Но при этом, насколько я знаю, существует закон о праве развития, Law on Development Rights. То есть это означает, что собственник, священное право собственности превыше всего. У собственника прекрасного здания развивается семья, он хочет настроить 2 этажа, и к памятнику надевается шляпа в 2 этажа. Как этому можно противостоять? Какие есть средства противостояния? Потому что это страшное несоответствие 2 законов. Притом закон о праве развития стоит выше над законом об охране наследия. So it is true that none of the designation programs, including federal designation in the U.S., prohibit demolition. The way I talk about historic preservation is that our designation programs don't guarantee an outcome, but it does guarantee a review process and a thoughtful public discussion of all of the alternatives. И тогда Кен подтверждает, что ни один уровень постановки на охрану в Соединенных Штатах, включая федеральный, не запрещает категорический снос. Но что дает эта постановка на охрану? Она как бы обеспечивает общественное признание. И она гарантирует, что в случае любых проектов изменения этот проект пройдет через определенную цепочку согласований, и эта цепочка согласований будет публичной. Again, in California, we have a strong environmental law that includes review of cultural resources. So if a property is on our National Register of Historic Places, it cannot be demolished without the preparation of an environmental impact report, which includes a review of preservation alternatives and the feasibility of those alternatives. Итак, в Америке все устроено наоборот, с ног на голову. И законы штата обычно сильнее, чем федеральные, а законы города сильнее, чем законы штата. Калифорнийские средовые законы поверх федеральных устанавливают, что никакое здание, входящее в федеральный реестр объектов культурного наследия, не может быть снесено без специального так называемого средового исследования. Это средовое исследование – это вот такой талмуд, который заказывают специалистам, которые делают от 6 месяцев и выше, и который рассматривает не только ценность этого здания, но и возможные альтернативы и варианты его сохранения. So this process ensures that the public and decision makers have an opportunity to look at the possibility of full rehabilitation of a building, perhaps a partial preservation solution, even in some cases moving a building as a way of avoiding an impact, and to have a public discussion about the feasibility or the wisdom of those various options. Итак, вот в этом средовом исследовании обычно подробно рассматриваются все варианты. Может ли это здание быть полностью отреставрировано? Может ли оно быть приспособлено? Может быть ли оно реконструировано с частичным сохранением? В некоторых случаях может ли оно быть перемещено? И это совсем не редкая практика. Здание перемещают иногда на соседний участок, иногда на другой конец города. И в исследовании обосновываются преимущества и недостатки каждого из этих способов, и это исследование обсуждается публичным образом. Не только девелопер, не только городской совет, но и все заинтересованные члены публики могут согласиться или не согласиться с выводами этого исследования. So certainly in this process, power and politics and influence all do come into play. And I've spoken candidly about some of the challenges and losses within our system. The system doesn't guarantee perfect outcomes, but it does at least ensure that there's an opportunity for heritage and the values of heritage and the voice of the public that might care about a particular place to be part of that process. And that's, I think that's an important outcome, even though the ultimate outcome may be in doubt as a result of multiple factors. Итак, конечно же, в этих вопросах очень большое значение имеет и власть, и влияние, но, тем не менее, система, даже будучи несовершенной, создана так, чтобы в любой ситуации та часть общественности, которая заинтересована в сохранении какого-то конкретного здания, которая его ценит, могла
прозвучать, могла заявить свою точку зрения, и чтобы эта дискуссия могла повлиять на окончательный исход. Хотя, конечно, на него влияют многие факторы, и исход не всегда предрешен. Вообще, какое значение вы отдаете там агитационной, просветительской деятельности, информированию? Вообще, ну, как бы, как вы общаетесь с вашим, так сказать, электоратом? Yes, we work closely with local communities. A lot of what we do is in partnership with local community-based organizations like the citywide Los Angeles Conservancy, and we have many neighborhood preservation organizations. So we do outreach meetings in communities if we're considering a new historic district. We work very closely with neighborhood groups. As I mentioned, Да, мы работаем с местными сообществами, и, конечно, мы очень много сотрудничаем с местными общественными организациями. Лос-Анджелес Conservancy — это организация, которая занимается всем городом, но есть и очень маленькие районные организации. И мы проводим очень много встреч, которые информируют местное население. Например, если мы собираемся поставить на охрану новую вот эту вот объединенную охранную зону. Many of those organizations do outreach such as neighborhood tours, neighborhood festivals that relate to historic preservation, and other community activities. And often our office participates in discussing some of the programs that we have as part of those events where we're partnering with other organizations. Многие из этих общественных организаций проводят свои мероприятия. Например, они проводят прогулки, экскурсии по своим районам или какие-то районные фестивали. И очень часто мы так или иначе участвуем в подготовке этих мероприятий или просто выступаем в рамках этих мероприятий и рассказываем о наших программах. We also put on a citywide conference that is called the Los Angeles Historic Neighborhoods Conference, which is an opportunity for the entire city to come together, those in our HPOZs, the historic districts, and those who just want tools to preserve their historic neighborhoods to come to panels and group discussions and meet others who are involved and want to be engaged in preservation. Кроме этого, мы организовали большую конференцию, которая проходит через год, раз в 2 года. Эта конференция называется конференция районов Лос-Анджелеса, и мы приглашаем туда как представителей тех районов, которые уже попали в эти объединенные охранные зоны, чтобы обсудить какие-то ситуации, которые у них складываются, так и тех, кто только думает об этом, о такой номинации, об исследованиях. И там вот люди встречаются по тематическим сессиям и рассказывают о своем опыте и задают вопросы. And increasingly, it's important to have an online presence. So our website is a wealth of information on preservation, is meant to be a resource. As well, we do a quarterly newsletter that goes out to a subscriber list that's about 3,000 who want to be notified of activities from our office. И, конечно, интернет-информирование тоже сейчас получает все большее значение, и мы стараемся сделать так, чтобы на нашем сайте была вся необходимая информация. И раз в 3 месяца рассылаем бюллетень всем заинтересованным. У нас около 3000 подписчиков, и это число растет. Мы слышали много о взаимоотношении градозащитников и девелоперов, градозащитников и гражданского общества. А что насчет отношений с архитекторами, которые выполняют заказы отдельных девелоперов? Насколько архитекторы проникнуты идеями защиты наследия? Спасибо. This is an interesting question, and perhaps the same is here. The architectural community is at times supportive of preservation and at times not. We have a growing subfield in Los Angeles of preservation architects who specialize in historic rehabilitation projects as a significant portion of their practice. Ну, наверное, как везде, временами архитекторы поддерживают охрану наследия, временами не поддерживают. Надо сказать, что в Лос-Анджелесе сейчас есть растущая группа архитекторов, которые специализируются именно на реставрации или реконструкции и приспособлении исторических зданий. There are other architects, however, who have different training
and have a mindset of creating individual works of art that don't always relate as sympathetically to their surroundings or to existing historic buildings. Как бы то ни было, есть другая группа архитекторов, которые имеют другое образование и другой взгляд на жизнь, и они стремятся создавать новые произведения искусства, самостоятельные произведения искусства, и они не всегда внимательно относятся к окружающему контексту или даже к тому, что находится на участке. But I think the field is changing positively, and our office works very closely with the American Institute of Architects chapter in Los Angeles to ensure that they understand preservation. And in fact, we do have now with 35 historic districts, HPOZs, each of those 35 has a volunteer architect from the AIA who are licensed architects in Los Angeles that serve as volunteer members of those boards and bring their design expertise to the preservation process at the neighborhood level. Но, тем не менее, в целом ситуация меняется и меняется к лучшему, и мы очень тесно сотрудничаем с Лос-Анджелесским подразделением Американского института архитекторов. Это не образовательная организация, это такая профессиональная ассоциация, которая лицензирует архитекторов в Америке, и мы предпринимаем все усилия, чтобы эта организация была в курсе новейших веяний охраны наследия, и мы очень рады, что сейчас во всех наших 35 районах города, которые являются объединенными охранными зонами, в местных комиссиях есть по меньшей мере один лицензированный архитектор, местный житель, который доносит свою точку зрения на комиссии и помогает сохранять район. I would just add that it is very important that schools of architecture include in their training a significant curriculum on historic preservation or heritage conservation. That has not always been the case in the US. I know it's not always the case here. And it is important in Los Angeles now that our University of Southern California School of Architecture has within that school a heritage conservation program in the architecture department, and there is now more collaboration than there had been, so that architects have the opportunity to get that training. И что очень важно, архитектурные университеты в Калифорнии и вообще по стране все больше и больше включают в свои образовательные программы курсы по охране наследия. Так было не всегда, я знаю, что в разных странах тоже не всегда это присутствует. И один из крупнейших и самых популярных университетов в Лос-Анджелесе, Университет Южной Калифорнии, уже несколько лет имеет магистерскую программу по охране наследия. И мне довелось читать там лекцию о нашем московском опыте, так что надеюсь, что и в Москве когда-нибудь появится магистерская программа. Но Кен говорил о том, что архитекторы все больше и больше погружаются в это проблемное поле. Если в Лос-Анджелесе объекты с другими признаками защиты от советского нашествия, кроме показанных сирен, и, например, бомбоубежище, и если практика перехода таких объектов в музейной категории? There are some. In addition to the air raid sirens, there are some. We had some missile defense installations. One was the Nike missile that was a missile defense. There are a handful of those sites that are remaining that we've identified in the survey as significant. Not so much air raid shelters or bomb shelters. It may be that they exist, but one of the challenges with the survey is that we were only looking at what's above ground and what's visible, so we were not entering private property to go under. Есть действительно какие-то объекты, кроме тех сирен, которые были показаны. Есть еще комплексы противоракетной обороны. Плохо представляю, как они выглядят, но они существуют. Кен не очень уверен по поводу бомбоубежищ, поскольку государственных, судя по всему, не строилось. Возможно, есть какие-то частные, но они не попадали на закрытые частные территории. И вообще задача исследования была исследовать то, что находится над землей, но не под землей. I was actually mentioning at a meeting earlier today that one thing that is concerning me is that many of the sites in Los Angeles associated with the Cold War were aerospace facilities or facilities that were part of the space race,
with the Soviet Union and Russia, a part of the Apollo space program, the space shuttle. We had a great deal of activity in Los Angeles around these sites. Да, но холодная война была связана не только с обороной, а еще, например, с гонкой космической. И в Лос-Анджелесе была огромная космическая индустрия. Например, производили Аполлоны, шаттлы под названием Аполлон. These were very utilitarian, spare industrial buildings with no architectural significance, but very important historically for the role they played in the space program and the Cold War era. There has been little support, unfortunately, among the public for trying to save these sites, which is quite unfortunate. So many of them are being demolished. We've identified some in the survey, but there's little public interest in seeing these sites preserved. И вот эти вот фабрики, заводы, где производились шаттлы Аполлон, они выглядели очень непрезентабельно, они не имели никакой архитектурной ценности, просто были утилитарные здания. Поскольку в Калифорнии очень тепло, то многие промышленные здания — это действительно просто металлические навесы. И, к сожалению, публика не проявляла большого интереса к сохранению этих зданий и вообще к памяти этой космической индустрии. И вот в последнее время несколько таких объектов было потеряно. So perhaps we have a possible collaboration, U.S.-Russia collaboration to identify some of these Cold War-related sites in both countries and see what could be done to identify and preserve them. Может быть, это было бы хорошей темой российско-американского сотрудничества выявить и определить эти объекты, памятники холодной войны и обсудить, каким образом можно было бы сохранить их. Но, кстати, есть музей холодной войны в Лос-Анджелесе. Он, правда, больше связан с историей ГДР. Ваш повседневный день, как он расписан? Потому что наши органы охраны в основном занимаются бумажной работой. Это написание писем, ответы гражданам, организациям, и мало выходит, так скажем, в поля, вот, и командировки. И хотелось бы второй вопрос. Кто выступает инициатором внесения изменений в ваши законы? То есть в нашем случае, например, Министерство культуры, на уровне Министерства культуры издаются и вносятся изменения в закон об охране объектов культурного наследия. Как, в общем-то, предстоят дела вот в Лос-Анджелесе? Спасибо. That's a great question. There's no such thing as a regular day. In my work, every day is a little different. Some days, there are some days I feel like I'm in meetings all day and barely, get to see the sun and air because I am in LA City Hall meeting with other city departments or developers or community members. Ну, вряд ли существует какой-то типичный день, каждый день не похож на другой, и бывают, конечно, дни, когда я не вижу солнечного света, и целый день нахожусь в Сити-холле, мэрия, такой небоскреб красивый, но целый день встречаюсь с представителями других департаментов или с девелоперами, или с гражданами. But other days we are out in the community quite frequently. I often spend 2 or 3 evenings a week doing community meetings, speaking on historic preservation, cultural heritage topics, or attending meetings. And as I mentioned, we have 35 HPOZ boards that our staff helps oversee. Each of those 35 meet regularly in the evening doing design review with applicants in the local neighborhoods. Но, как правило, 2-3 вечера в неделю я провожу во встречах с местными сообществами и рассказываю им об охране наследия или отвечаю на какие-то вопросы. Как я уже упоминала, существует 35 исторических районов, и в каждом из районов есть комиссия. Все эти комиссии собираются регулярно, мне кажется, раз в месяц. И, соответственно, на каждой комиссии обсуждаются те или иные проекты сноса, реставрации, нового строительства, и сотрудники отдела охраны наследия, как правило, кто-то один обязательно присутствует на этих заседаниях комиссии. So the designation of sites as local landmarks can be initiated actually by anyone. We get nominations submitted by members of the public who want to
have a particular place that they care about considered for local historic cultural monument, local landmark status. Итак, с самого начала, если начинать, то любой гражданин, любой житель Соединенных Штатов может подать заявку о придании объекту статуса объекта культурного наследия. И мы получаем много заявок просто от самых обычных горожан. It does take some initiative on their part to do research and to be prepared to defend their work and their nomination through a public review process. But the process in the U.S. is fairly open, and the same goes for nominations to our National Register of Historic Places or California Register. Those could be submitted by any member of the public that is able to sufficiently conduct some rigorous research to make the case for a site's significance. Но если вы, например, подали такую заявку, вы должны быть готовы к тому, что вас пригласят на заседание комиссии, вы должны будете публично обосновать, то есть провести заранее какое-то исследование и подготовить презентацию, обосновывающую, почему этот объект заслуживает постановки на охрану. И то же самое касается, если вы предлагаете включить какой-то объект в национальный реестр. With that said, the process does become political because the Cultural Heritage Commission is made up of appointees from our mayor's office, and our city council, which represents districts in the city, has to approve the historic designation, the nomination as well. And typically, on the city council, the representative of the local neighborhood where the site is located has the greatest influence. So if the nomination does not have the support of the local representative who represents that geography, it does not have a high likelihood of approval. И, конечно, этот процесс становится несколько политическим, потому что в комиссии по культурному наследию заседают члены, 5 человек, которых назначает мэр. Но решение этой комиссии поднимается выше в городской совет, а в городском совете сидят представители всех районов города. И если ваш представитель вашего района не одобряет номинацию этого здания, то очень мало шансов, что вы получите согласование своей заявки. And then just finally about legislation, changes in the laws affecting historic preservation, so our local historic preservation ordinance or the national laws, those go through our city council at the local level, can only be initiated by elected council members or at the national level by members of the U.S. Congress in terms of actually changing the laws and the overall regulations that affect preservation. И что касается внесения изменений в законодательство, такие законодательные инициативы могут исходить на городском уровне от членов городского совета, то есть от выбранных представителей, а на федеральном уровне от членов Конгресса Соединенных Штатов, то есть тоже от выбранных представителей штатов. I just wanted to say how tremendously impressed I am by this gathering, both the number of people who are here and the level and sophistication of the engagement and the dialogue we've had here today. I go to a lot of public dialogues, and to see a community here that is so interested and engaged in cultural heritage issues is very heartening for me, and it's been a pleasure to be part of this today. Я хотела бы отметить, что я очень приятно потрясен и удивлен сегодняшним вечером и тем количеством людей, которые здесь собрались, и уровнем вашей подготовки, поскольку вопросы, которые вы задаете, их сложность и детальность показывают действительно ваше неравнодушие к проблемам наследия. Мне приходится посещать очень много публичных встреч, и я очень тронут тем, насколько серьезный и интересный разговор получился сегодня. Thank you so much. Конечно, я была потрясена вот этой прозрачностью компьютерной базы данных, которая вся находится в сети. И это контрастно к той системе закрытости, которая у нас существует в органах охраны наследия. Этому надо учиться. Второе, конечно, школа наследия дает вторую лекцию международную. Первая была посвящена старейшей охране наследия в мире. Это была Италия.
И сегодня мы на наших глазах нам показали, как была выстроена одна из самых молодых систем охраны наследия. И эта лекция для Кена, говорю специально, будет выложена в сети на сайте школы наследия через некоторое время, и, может быть, линк будет к органам охраны наследия Лос-Анджелеса, поскольку это свидетельство вашего выступления в России.